Во что играете сегодня? В Dot. Call of Duty, Warcraft, Valorant. Да, очень хорошая игра. А вы не хотите в состав по Valorant? Хотим. Хотим, очень. У меня как раз там до ночи до бабок, а скинов не куплено. Ни одного. Игру с темпером мы начали очень уверенно. Вроде бы забрали сразу с самого начала 3 раунда в атаке. Ну и проклятие 3 раундов сразу же сработало. Отдали оставшиеся 3, сыграли половину 3-3. Но на клубе это уже хорошо. Had to pop off the diffuser, but Cypher's there with the cover from above. They're trying to sneak in and get one, and it's a 4-1, but they're a little too late. The end of things. Well, there's the quick pressure over the top, and this time it goes with a double to Joystick and the third for Dan. Bit of revenge from last time round, and now it's almost a flawless. And a lot of pressure coming in across those frag grenades that roll closer and closer. 20 seconds! And the diffuser is the one that's caught, but not for much longer. Team Empire. Close! They're seeming to capitalize upon the potential of getting a kill, and it's fed to Dan as Voy just moves. Empire are pushing to the site, but it's not very successful. The shield you pointed out before has shown up. Joystick's misery. And a Scyther is starting to get that defuse going right now. The cover needs to be there, and it is completely there. Take on that counter thief, he starts it off well, gets the first one and now decides to go for the pickup. As Durza starts that thief, Fuse always needs to go for the peek. Is he gonna be able to get the kill? No, he doesn't seem like it. He will drop him, gets the double kill, always! Yes! Might be always that does that. The question is there a drone? Oh, well, he is on his drone, but he will definitely be taken down as he goes on it. Wow, as I said, it could be a story that starts being rewritten on the very site where we've had the 2 changes of pace, and Dan is going to try and double down on that, but P-Force has dug his way into the site, loses in the exchange. Voy and Shinka are able to win theirs on the hindsight, though, and with Jim turning under intense pressure, it might have been able to play before. They definitely can't now, as Shinka swings on the door and drops one more. The pings are constant, they're hot, and it's a 1-1 always versus the diffuser carrier, but he's not even going to let him start to put it down. It is really starting to swing in their favor. Close quarters combat starts to fall, and the first body goes into the favor of Tempera, putting us into 3-3. Another canister pop from the opposite side. Maybe enough, but, well, Shepard's going to say it's not enough and try and blow it up. There is a split push, and there is 2 important picks there. A great response from Shepard with Voy, with everything left to do. Unfortunately, can't quite do it. Everyone. Dude, we'll be coming down right now. Oh! Scooter went huge, but then instantly got shut. Fuser, as you see, they've traded it into the possibility of a gunfight, but they just left it behind and went for it. Push it, push it, Asha, push it, Shepard, прикрой офисы. В офисе убили. Хорош. Nice! Хорош. Фу, вот так. За что прыгаешь, Олвис? Олвис, а? Убери нахуй пробел, пожалуйста. Постоянно прыгаешь, ну вот. Вот даже когда серваки забежали, тебя в анимации ловят и убивают. Ну а что мне еще делать? Тут также ты выходишь на типа, вместо того, чтобы просто вскинуть, дать ему въебал, ты начинаешь прыгать опять. Ну хуй. Потому что я слышал, как 2 типа стояло на окнах Джима, так как один упал, один с хаешкой стоял. Он заряжал хаешку, я подумал, что он заряжает мне ее за матрас. Я перебежал в констракшн. Да не, перебежал, все красиво, тебя надо просто убить, отойти и постоять. Вдруг он, знал, ты бы выпрыгнул, на он туда бы запрыгнул, там бы разъебал. Я же не знал, что он стоит. Ну типа, блядь, БТВ тебя в прыжках просто по КД ловит. В раунде надо было сыграть сейвово, я сдох как даун. А в раунде надо было сыграть агрессивно, я сидел как дебил. Да, это топ-4, мы в топ-4. Нормально. Подвело то, что мы не знали, как играет Темпера клуб. Мы не пракались с ними до этого. И, в принципе, ну не понимали, чего от них ожидать. Они играли агрессивно в защите, делали не дефолтные мувы, так сказать. И, в принципе, обыгрывали нас на этом. В принципе, должны были забирать эту карту, но очень плохо отыграли в защите на клубе. Что ты хочешь наебать? Что, сегодня сильные соперники будут? Очень. Скорее всего, поиграем. Как называется? ЧСВ. А у тебя? Нет. Да что рассказать, я не знаю, ну просто сейчас нас будут пинать ногами, как обычно. Знаешь, какие-то стратегии, может, присылали там на почту? Стратегии... На завод была одна уйти, одна полный дисбанд, и третья была
кикнуть пятерых. Вот три стратегии пока прислали, ждем еще пока что. Еще, наверное, вот должна прийти стратегия, там, ну, нас отписать, подписать G2, выкупить состав, и тогда спокойно можно выигрывать. Все, я пошел спать. Да, давай. Я вместо тебя сыграю. Да, да, давай, как обычно. Ну, только тихо. Да. Не рассказывай. Ты улыбаешься, стоишь. Ты хочешь со мной, блядь, попиздиться на знаниях или что? Я уверен, что ты... Как я могу драться с человеком, который футболка... Менее эрудирован, чем я, блядь. Кто, я? Ты. Да, я тупица вообще максимально. Он просто... Почему ты тогда пытаешься меня оскорбить? Я считаю, это просто рофлю, рофлинг, понимаешь? Рафл отсюда. Ну, рофл, который рофлится путем оскорбления меня. А ты как рофлишь? Просто... Оскорбление всех. Вы оскорбляете всех живых сущей, я попробую это пирамиду. Всё, больше не буду. Ты еще Максу не оскорбляешь, а это отдельная статья. Извини, пожалуйста. Все, больше не буду, все. Ты должен взять... Больше не буду рофлить. Никого не оскорблю. Парни, на рейд, где шеф? Да не важно. Шепард, бежит. На похуй. Да, Павел. Ты столько что пообещал? Что? Ты говоришь, ты будешь разговаривать просто, да похуй на него. Да я ему пикну, все, и все сделаю. А, ты хочешь сказать? Я хороший тиммейт, я помогу ему. Мрат раскидывает газовые гранаты, Сифор, походу, не срабатывает, Шепард еще и фриза находит, и получается ничего сделать синки. Здесь очень неприятная для Смока еще позиционка. Да, тут Дан тем временем влетает в синьку, разбирается со всеми еще и... На месте. Походу сейчас будет влет, успели риснуть. Естественно, Дан не знает, что его подняли. Ну, вот тебе ответ. Прилетел, доедают нас с Камрадыча. Дробовичка тут на дальнее расстояние. Лох, чего? Еле-еле хп очиснуть. Ну, есть, правда, еще от армии. Но моментально Дан и Шепард делают рефраги. Здесь опорник, потому что его нету. И Смаф еще разбирается тут с Даном. Может, еще один? Ничего себе, не успеет. И Смаф еще продолжение на лоу хп. Always, то все-таки дымки он его забирает. Надо сбивать. Надо сбивать сейчас пушку, уродит. Конечно. Да ну вслепую, Always! Ты чего? Ты куда? Шепард против армии остается, хаешка сейчас нагревается, да ну, и попал! Все, сразу лежа. Да, надо, мне кажется, очень быстро разобраться с Баншой, двое на мейн-лестнице. Вот это куда? Байты. Куда? Вообще непонятное, блин, сейчас движение. Это байт от Овизом, продолжай, если говоря, это делать. Скутер Рорика. Хорошо, уже представит у нас деактиватор, 10 секунд до конца. И не видит, что тут лежит, вот она и Банша. Вроде звук есть, а толку нет. Он справа стоит. Шепард говорит «Сей!» Зафейленный Маврик пробил фейл. Первый пошел джойстик, второй пошел. Вот он, готовые хайлайты на новый видос. Вот только Смаф сейчас приходит, но уже слишком поздно, вся команда мертва. И, скорее всего, тут может Шепард вантапчик поставить. Что, сиди? Нет, не включается. Ну и Смаф потихонечку подходит, да, на подвес. Понимает, что там молодой отдыхает в виде джойстика, пытается подловить, и он с тем временем... Неприятно, слышал, новый забрал с пропила, тут перестрелка дальше идет, положили Шепарда на ягере, бедняк, вот тебе в ответ, говорит Дан, еще тут можно фриса подловить, да, минус 3 оформляет. Убавит, тоже. Смак. Ну серьезно. Но худшая пушка в игре. Худшая пушка в игре. Олвейс хочет один. Пропитание для семьи добывать. Давай с тобой двоих держим. Давай с тобой двоих интервью дадим. Я вот так вот сядем, вот так на ушечки раздвинем и сломаем. На коленке. Так что, Дан дает интервью? Может. Да. Да опять я. Да? А ты теперь за ремонт дуешься, я за ней. Да пусть Олвейс даст, слышь. А, за ней Олвейс давать. Давай Олвейс ряд даст. Я не буду, давай. Все, давай, тебе не давай. Да, ты вот там выпендрился больше всех. Когда мы начинали играть с Нави, мы, в принципе, ожидали, ну, что мы будем снова играть клуб, но ожидали другого стиля игры от Na'Vi, более агрессивного, как они играли с G2 предыдущие игры. Но они решили поменяться снова ролями, играть пассивно, закрыто в сайту. И, ну, именно это нам позволило легко закрыть их, так сказать. Привычная для нас обстановка была игры на клубе с пассивной командой. Главный герой этого выпуска Always будет. Что можешь о нем сказать? Ну как он себя показывает вообще в целом? Как игрок, как человек? Очень хорошо. Нравится? Угу. Да. Живем с ним в одной комнате, очень хорошо. Как вообще коммуникацию выстраивали, когда он только в команду пришел? Пал
палками убили. Как обычно. Как можно устроить? Влился в коллектив молодой, горячий, перспективный человек. Угу. И все. Еще не проблем, да? Да. Не возникло. Да. Так что, Максон, давай, ну, играть тоже вместе, правда. Up to Dan, know this? He's on a jump. He can see if he knows this. Oh, no, don't turn around. No. That was the wrong. It's a starting point, but it's still a 4-2. Time could be their friend if Danu can get himself back up pretty comfortably in just a couple of seconds. Back into a 4-1 and joysticks. And now they're trying to tackle another small issue. It's Doki playing on blue stairs, going to swing out and bring him down. That's a second kill in the round for Empire. 20 seconds left. Joe gets traded out, one more gets traded out in pipes. A bit of a bad take there from Saves and trying to contest that. Contest at long range and trying to control the recoil of this gun at that kind of range. I respect you, sir. Nice! Blur from downstairs. This is exactly like Jim and Bertram when they don't respect the player that is downstairs and the damage that he can cause. There's nothing else to come from this. This will be another plan yet again. Oh, he has to go for the defuse now. He's out of time. And right now, he has to stick it. He's out of time. 7-second defuse. Gets off. Decides he wants to go for the KD buff. As I say that, maybe blue control is in the hands of Na'Vi. Oh, that's his Dan pushing up aggressively. It looked like it might have been for a second, but it's all about this side wall. Oh my god, the flank coming out of always. Where's the drone to watch that one? Doki, who was on main stairs, should have had that one under wraps. But now it's down to Doki all by himself. This is going to be a hard clutch in a 1-2. 15 seconds to go, but Shepard turns around and with the... What's going on Church Hall? Na'Vi. Oh my god, he got sprayed through. Didn't know. I think that Doki had that opened up. And this time Doki was watching, but does get swung on by Joystick. Swinging out now, it's Joystick. 12 kills to his name across 9 rounds. Looks away at the wrong time. Must surely look back, but no, it was Joki. Getting swung out on the main stairs, both dying down. Joe pushes over to blue. No way if they've managed to clinch his back again. It looks like they have. Na'Vi are out of time. Ah, no! No! Ну, из моих ошибок, которые, ну, я сам заметил и мне, так сказать, помогли заметить, это то, что именно на клубе я плохо отыгрываю на кэтволке. Ну, я с этим буду бороться. И иногда слишком сильно агрессирую. Но наша мораль, в принципе, зависела от наших результатов. И чем лучше были результаты, тем сильнее была наша мораль. И сейчас, после матча с Na'Vi, можно сказать, ну, как мне кажется, что мораль у нас на самом высоком уровне на данный момент. После победы над Na'Vi, после, ну, так сказать, выхода на ничью с Темпрой, хотя, ну, легкая игра должна была бы быть для нас, и, ну, и победы над G2. Мораль на неплохом уровне прямо сейчас. В начале буткемпа, наверное, были проблемы, так как результаты были не очень. Наша следующая игра будет с Vitality. Очень, так сказать, недефолтный соперник, если сравнивать с другими командами, так как эта команда более опирается на использование своих девайсов, на идеальном использовании девайсов, то есть импакт-трики, использование каидок, бандитов и других, так сказать, тонкостей игры. Играют нестандартные карты, кафе, виллу, Орегон, Лунапарк, то есть тоже не самая приятная, так сказать, часть их, то, что они играют такие карты. Ну, в принципе, готовимся к ним, покажем, что сможем. Приходите посмотреть на нашу игру против Vitality. Очень нужна ваша поддержка. Любим вас. Спасибо. Пока.